3 недели пушки, не вынимая 4 пушки, у нас работают до Нового года. Мы сделали штукатурку, вся влага выходит влага со штукатурки, со стяжки. Приходишь в день 2 раза, проветриваешь квартиру. Даже соседи прибегали сверху, морозы, и говорили, у вас что-то горит. Ну, это все выходил, пар с квартиры, вся влага. На сегодняшний день, вот, 3 недели спустя просушились. Сожалею, заказчик, наверное, там это за электричество. Но работаем, надо делать.